Друзья, это Lada Niva 5D 2012 года. Стоимость составляет 499 тысяч рублей. Попробуем сделать запуск. Ну, прохладно было, минус 27, минус 28 даже. Стоял автомобиль. Так, я даже не знаю, запустится, не запустится. Хороший там аккум, нехороший. Дам свечи. Посмотрим. Так, если не запустится, я пойму. Погнали. Так. Ну и... все. У меня даже зажигания нет. Ну, запуск такой. Да уж.